Ура, попытка номер два. Всем привет, меня зовут Мария Мироневич, и вы на канале «Как похудеть». К сожалению, что-то с соединением все-таки не так. Если вдруг сейчас связь опять, к сожалению, прервется, да, тогда я, просто не буду сегодня проводить прямой эфир. Ну, на самом деле, надеюсь, что все будет хорошо, будет по плану, потому что хочется с вами пообщаться. Вот, про похудение, что еще хотела сказать, что будет в ближайшее время видео про то, все-таки как сохранить свои результаты, мой взгляд на эту тему, потому что, честно, я думала, что все будет несколько по-другому. И, слава богу, все так, как есть. Но это тема для отдельного видео, и сейчас я не буду занимать время в прямом эфире. Вот еще, конечно, честно, была удивлена, наверное, отклику на видео, где я рассказывала о том, как мы теперь живем вместе с моей мамой и бабушкой, и о том, что многие написали: «Как же так, Мария? Ты лишаешь бабушку хлеба». На самом деле хлеб мы едим по методу, хлеб или выпечку 2 раза в неделю. Вот, и благодаря этому бабушка, во-первых, похудела, во-вторых, стала лучше выглядеть, у нее сошла отечность, и, простите за подробности, наладилось пищеварение, и учитывая, что ей 82 года, и за 1 месяц такие результаты, так что, вы знаете, честно, очень сильно удивилась, потому что мне представилась бедная несчастная бабушка, которой не дают кусочек хлеба. Вот, все-таки хлеб это не то, что нужно есть слишком в больших количествах, ну и каждый день я считаю, что, не следует, потому что это все-таки лишнее, и от этого проблемы и с пищеварением и так далее. Да, бабушка молодец. Да, в том-то и дело, что она-то довольна, мы потом очень долго смеялись, что на выходные, как обычно, готовили выпечку, и смеялись, что вот бабушку увезли, и хлеба ей кусочка не дают. Там уже общественность в комментариях переживала. Удивили меня очень сильно, что я могу сказать. Так, Фаина, я бы тоже с вами пожила. Вот и бабушка так говорит. Вообще говорит, хорошо, я так разнообразна в жизни. Никогда не питалась, так много в жизни не смеялась, потому что здесь дети, кошки, сплошной этот позитив и так далее. Вот, поэтому все отлично, за бабушку не переживайте. Мы иногда и даем хлеб. Я просто, не знаю, что сказать. Боня, не приставай к крысе. Вот, что еще хотела сказать? Какой-то немного... Познакомьте нас с мамой и бабушкой. Вот хороший еще вопрос, запрос, который поступает часто. Бабушка и мама, они взрослые отдельные личности. И, соответственно, вас с ними я познакомить могу тогда, когда они будут готовы, захотят там и так далее. Почему? Потому что на самом деле, да, заниматься блогингом это такая же работа, да, и получать отклик, вот, потому что мама там, когда почитала комментарии, тоже не ожидала, что тут ее мама, оказывается, хлеба там недополучает. То есть это всегда, работа на 2 стороны. Вот, и поэтому посмотрим, честно. Я спрашивала их периодически, вот, пока не готовы, но как бы об этом думают. Естественно, я же не могу людей там насильно заставлять и так далее. Фируза, добрый вечер, как дела? У меня есть просьба, марафон сделайте, я участвую. Фируза, отлично, потому что есть сейчас огромное количество запросов, заявок на личное сопровождение, которое у меня сейчас было на паузе в связи с тем, что, я действительно не могла, да, там, каждую неделю проводить контроль и так далее, и смысла, естественно, работать вот, брать с людей деньги, да, и то одно у нас, то другое, поэтому
Я думаю, что в ближайшее время будет что-то, что мы придумаем, что-то полезное, хорошее. Будут и бесплатные версии, и, так скажем, платные версии, которые будут подразумевать больше моего личного участия, больше моего личного времени. Вот, потому что до Нового года осталось 2 месяца, и на самом деле за 2 месяца можно, ну, максимум килограммов на 8 похудеть, и мне кажется, это отлично. Ну и, конечно, самое главное, не как-то там похудеть, ну вот по моему мнению, да, к Новому году, а главное вообще начать налаживать и уже встретить, да, допустим, Новый год не так, что вот, как обычно, с 1 января, ну или кто там пришел в себя 2, начинаем снижать вес, а тут вы уже, так скажем, войдете с этим действием, и это будет просто отлично. Здравствуйте, рада вас видеть. Привет, Урал, привет, Саратов. Ну, пишут, рада вас видеть. И я тоже рада вас видеть, рада вас слышать. Напишите, как свет, потому что, честно, я вот сейчас смотрю, ну, вот в телефоне мне же меня видно, не особо нравится. Наверное, надо ставить все-таки освещение дополнительное, потому что здесь у нас такая вроде бы большая лампочка, но что-то она не очень. Так, продолжаю. Мария, привет из Украины. Вы делаете хорошее дело. Удачи во всех начинаниях. Вы очень хороший мотиватор. Наталья, привет вам в Украину. Большое спасибо. Да, я знаю, что мотивация, именно вот такая постоянная поддержка очень важна. Очень, вот вы знаете, прям так, очень хочу вернуть рубрику «Бодрое утро» с Марией Мироневич, потому что я знаю, что вот такие простые разговоры, они все равно помогают, да, ты чувствуешь поддержку, ты на одной волне, и все сейчас, правда, вот будет, уже честно, сама уже устала, потому что сегодня хотели снять, ну, то одно, то другое, то третье, и вот, ну, думаю, хотя бы, ладно, проведу прямой эфир, с вами пообщаюсь, потому что, ну, скучаю. Честно. И когда снимаешь видео, себя намного лучше чувствуешь. Привет, Омск, привет еще раз, Украина, Маша Марафон с восклицательным знаком. Ну и вообще Маша Мироневич, там я видела запятую, я шучу, конечно, будет. Кстати, теперь все-таки я стала Мироневич, ну и Сергей, соответственно, тоже, и дети, потому что, ну... На последний слог в сербском ударения нет, поэтому мы Мироневичи. Как-то так. Мария, добрый вечер, меня зовут Наталья. Планируете ли продолжать формат «Бодрого утра»? Было очень интересно и информативно, спасибо. Круто, вот мы, вот именно про это я и говорю, да. И, наверное, вы знаете, чтобы не было голословным, я прямо сейчас вам говорю, что завтра утром будет доброе, бодрое утро с Марией Мироневич, потому что сейчас вот даже сама по себе ощущаю, на улице у нас сегодня дождичек, хоть и тепло, в принципе, и как-то промозгло, и так далее, и так далее. Лучше, конечно же, настроение, и как-то веселее, на самом деле, когда просто солнышко светит за окном. Поэтому обязательно формат этот вернется. Я, честно, тоже соскучилась. Будем говорить обо всем о том же, что и говорили, но это важно. Вот этот момент накопления этой информации, и в конце концов это вот как-то все складывается там, в голове, в каких-то мыслительных процессах, и уже, так скажем, такое накопление информации переходит у кого-то в действие, и на самом деле это уже результат. Хочу сказать, вы молодцы, вся ваша семья. Большое спасибо, очень приятно. Так, да, марафон это здорово. Я с прошлого на 7 килограмм похудела. Так классно. Действительно классно, супер. Спасибо за ваш отзыв. Спасибо всем, кто нажимает сердечки. Маша, какой у вас Боня крутой пацанчик. Мой только смотря на машинку, а Боня каскадер. Ох, Тамара, Боня хулиган. Буду жаловаться на него. Вот он сейчас прекрасно дрыхнет на мне днем. Вот, посмотрите на это вот лицо. Уши у него не уменьшаются. Боня растет, уши, наверное, тоже растут. И он, гад, днем дрыхнет. Вот, а ночью рыся бедная несет вахту, потому что он ее мучает. У рыськи красивый пушистый хвост, и он на этот хвост охотится. Ну, наверное, все котята такие глупые. Вот, и он не дает спать, и еще
Мы стали уже закрывать двери, дети в детскую закрывают дверь, мы в свою, все закрывают двери в комнаты, потому что Боня искренне уверен, что если кто-то шевелится во сне, то это все только ради того, чтобы ему было весело играть, скакать и кусать нас за ноги. И он плохо себя ведет. Поэтому у нас с утра Рыся такая мяу, он ее мучает. Так, Инга, конечно, Машенька, это должно, естественно, произойти. Я про знакомство с мамой и бабушкой мы не торопим. Да, конечно, я с вами полностью согласна, все еще будет. Еще раз привет, Украина. Да нормально видно, ничего не нужно. Ну, может быть, это мне так смотрится. Привет, Минск, привет, Оренбург. Мария, насколько похудела? Я насколько похудела? Ну, вообще, это результаты на 1 июля 2020 года. Я похудела на 55 килограммов. Какой вес у меня сейчас, я не знаю. Вот, потому что весы до сих пор не купила. Кстати, уже 24 число, надо покупать уже как-то весы. Вот, потому что 1 ноября будет обязательно отчетный день. И больше отчетных дней в этом году мы снимать не будем. Не знаю, будем ли еще их снимать, потому что смысл одно и то же показывать. Вот, поэтому... 55 килограмм, честно, 54, 55, 56, для меня не имеет значения. Для меня имеет значение не циферка, да, Рыся, не обижайся, то Боню глажу. Имеет значение то, что и как я себя чувствую. Потому что мы опоздуны, потому что вот эту всю неделю Златке в школу нужно было к 8 утра. Даша-то, естественно, постарше, она сама в школу ходит, но Злата 1 класс, поэтому в школу ее водим мы. И поскольку мы живем на горе, у нас, как в Сербии, это холмы, для меня это из Астрахани, из-за степи, это гора прямо. Вот, и получается, что для того, чтобы пойти в школу, нужно спуститься. И спускаться довольно легко. И поскольку мы опаздываемся, Сергей даже засекал на часах, а мы вот с горы бежали вниз, люди, соседи тоже там шли, кто на работу, кто по делам, расступались. И то есть я Сергея, сейчас Златку держим за руку, чтобы она, не дай бог, не упала. И вот мы так бежим. И самое интересное, что после этого я не дышала там баллончиком, ничего, чувствовала себя отлично, и меня это само удивило. Несколько раз бегали, потому что периодически хочется утром спать, еще Бонька хулиганит, Златку не разбудишь, вот, и поэтому важно вот то, как я себя чувствую, потому что, где бы, когда бы я пробежалась, представьте себе, как может 120-килограммовая женщина пробежаться, однозначно плохо, и недалеко, и с серьезной отдышкой, а это я пробежалась, и дальше мы очень таким очень быстрым шагом побежали уже дальше в школу. Светлана, здравствуйте, Мария. Я тоже очень соскучилась по доброму утру с Марией Мироневич. Мне очень помогает. Светлана, супер, спасибо большое за вашу обратную связь. Рада, что вы написали. И вот я как-то сама уже даже забыла про эту рубрику, потому что за те 1,5 года, что мы занимаемся Ютубом, мы с Сергеем столько всего разного придумывали, новые форматы, какие-то форматы уходили, новые приходили. И просто сегодня думала, что же готовить на завтрак, у меня тоже такое бывает, я в такие моменты листаю свои же плейлисты, вот, и листала плейлисты, и тут мне попалось «Бодрое утро», и я думаю, да, интересно же было, и потом, насколько я помню, из руки, что ли, я его перестала снимать, когда руку сломала, вот, поэтому... Посмотрим, я думаю, начну завтра, потому что, как всегда, начать лучше всего взять и начать. Светочка, Маша, очень хочу сбросить до Нового года 8 килограмм. Нужен ваш совет по этому поводу. Светочка, все зависит еще от того, какое количество у вас лишнего веса и как... скажем, вы готовы, насколько вы дисциплинированы, как сильно у вас зашли, как далеко, да, у вас зашли проблемы в ваших отношениях с едой. То есть это все индивидуально, и 8 килограмм, я абсолютно честно говорю, это максимальное количество, которое вы можете действительно, то есть не просто там потерять воду, мышцы и так далее, а именно 8 килограммов жира, но это максимум. Татьяна, смотрю все видео, но на прямом эфире первый раз. Классно, Мария, вы супер. Татьяна, круто, спасибо большое, что присоединились к прямому эфиру. Очень приятно, что вы теперь смотрите и прямой эфир. Спасибо всем
за сердечки. Маша, вы калории считаете? Нет, Кверти, да. Кверти, не считаю я калории, потому что считала, насчиталась, не похудела. И еще раз повторюсь, простите, расскажу еще раз о том, что как да, метод, да, вариант пути какого-то снижения веса, подсчет калорий используется более 100 лет. То есть в начале 20 века предложили его врачи, ученые, да, как вариант того, чтобы люди могли расстаться с лишним весом. И теперь что мы видим? Прошло 100 лет, и все больше и больше вокруг нас людей с лишним весом, с ожирением, ну и, конечно же, со всеми сопутствующими этим неприятным, да, делам, заболеваниями. Это диабет, гипертония и так далее. Вот, поэтому смысла это на самом деле не имеет. И опять, не нужно считать калории для того, чтобы понять, что важнее для вашего организма: съесть кусочек торта или съесть яблоко там или банан. Поэтому это все, ну, я считаю, что это так. Со светом все нормально. Хорошо, спасибо за ваше мнение. Фаина, завтра 40 лет совместной жизни, испекла морковный торт, ничего запрещенного, съем кусочек на завтрак. Фаина, супер, я вами горжусь, и я уверена, морковный торт это вкусняшка. Так, Ната. Привет, Мария из Нижнего Новгорода. Я с вами месяц, еще не взвешивалась, но чувствую себя лучше. Спасибо. Ната, я очень рада, что вы себя лучше чувствуете. Ну и ждем ваши результаты. И, в принципе, то, что вы себя лучше чувствуете, уже есть результат. Привет из Франции. У французов все слова на последний слог ударения. Да, и поскольку много, да, была такая практика распространена, что там дворянские семьи знали французский, знали английский, там немецкий и так далее, но не знали русский язык. Поэтому, когда там Пушкин это все оккультурил и так далее, ну, это тема для другого канала, вот, и поэтому очень много в русском языке ударений на последний слог. А в Сербии, наоборот, 100% ударений на первый. И к этому, на самом деле, к нам после русского, это вот та проблема, с которой мы сталкиваемся, потому что хочется постоянно ударения, ну, как мы привыкли. Привет, Москва. Планируете ли вы нам показать рецепты сербской кухни? Так, рецепты сербской кухни я планирую вообще познакомиться с ними, потому что нам, кстати, в придачу с домом досталась, ну, прям, надо сказать, такая шикарная книга сербской кухни, вот, здоровенская. Вот, но, естественно, вчера просто с соседями пили кофе, и они говорят, что да, мы, конечно, тут любим овощи, фрукты, но наиболее для нас, да, лучше всего это мясо в разных вообще видах. Вот, поэтому, конечно, столько мяса я не съем, и плюс тут действительно многие люди физически очень сильно работают. Те же вот люди, которые делали нам отопление, да, у них физический труд, или у кого свой участок, это они там тоже физически трудятся, и понятно, тогда, конечно, можно есть, наверное, много мяса, оно все там сгорает в таком этом труде. Вот. Поэтому какие-то, вы знаете, я думаю, что добавятся нотки, потому что мне нравится, как сказать, переиначивать, наверное, оптимизировать на свой лад, как это все делать. Потому что, в принципе, рецепты все, которые я показываю, они достаточно известны. Это где-то классические какие-то рецепты. Но я их оптимизировала именно для того, чтобы вести здоровый образ жизни. А здесь все-таки продают очень-очень всякого разного мяса, переработанного, скажу я вам, потому что заходишь везде, такие здоровенские колбасы, еще колбасы, какое-то мясо сушеное и так далее, и так далее. И несмотря на то, что просто многие писали, будете делать домашнее, несмотря на то, что оно приготовлено в домашних, да, условиях, все равно оно содержит, все равно это переработанное мясо и копченое, но не то, что стоит есть. Привет, Украина, привет, Латвия. Привет, Ростов. Ты наше солнышко, ждем с нетерпением твоих публикаций. Хочу принять участие в марафоне. Да, вы знаете, наверное, назрел
этот вопрос, и в ближайшее время я вам обещаю, что мы с ним разберемся, потому что как раз сегодня 24, следующая суббота будет 31, и, значит, до 1 ноября что-то мы с Сергеем придумаем, что можно сделать, естественно, чтобы не просто что-то сделать, да, чтобы это было эффективно. Потому что просто видео ради видео я не люблю. А Маша, авокадо есть в Сербии, вы его употребляете. Вика, авокадо есть в Сербии, честно, я его особо не употребляю, потому что вот, ну, не привыкла. Или, может быть, не пришло еще в моей жизни время употребления авокадо, да, так оно во всех супермаркетах продается, кстати, лучшего качества, чем в России, ну, в Астрахани, во всяком случае. То есть оно нормальное, уже спелое, а не такое дубовое. Привет, Киев. Так, Машенька, что делать, если запаха хватает? Запала, извиняюсь, простите. На 3-5 дней, потом срыв, и потом очень сложно собраться. Не получается ничего. Помогите советом, как взять себя в руки. Так, смотрите. Я вас прекрасно понимаю. Почему? Потому что я по своей, ну, натуре, психика у меня такая. Я вообще спринтер. Я люблю выкладываться много и быстро получать результаты. Потому что именно поэтому каждый раз я заваливала похудение. Потому что я хотела меньше есть, быстрее худеть, больше тренироваться, но ничего хорошего из этого не получалось. Ну, кроме негативного опыта, который на самом деле помогает. Вот, и... Вот именно, вы знаете, вот эта фраза, то, что вот вы сказали, запал пропадает, это все дело похудения, это не про запал. Это такая рутина, это скукота, это работа. И вот именно так вы к этому должны относиться. Потому что до тех пор, пока вы как движущую силу используете запал, да, то есть вот если мы немного углубимся в слово «запал», то это подразумевает то, что запал, он разгорелся, что-то, да, вспыхнул, что-то загорелось, и вот именно для этого он используется, то есть как старт. И, то есть получается, что вы неверный инструмент каждый раз выбираете. Вам нужен не запал, вам нужен план. Как составить план похудения, было недавно видео. Есть еще марафон, то есть все для того, чтобы не запалить, а вот поддерживать такое хорошее, ну, грубо говоря, горение жира, кстати, можно так сказать. Все есть. Поэтому... Я понимаю просто, про что вы пишете, я это переживала много раз. То есть вы очень-очень-очень сильно стараетесь, но поскольку мы самые обычные люди, мы не можем все силы, все там физические, эмоциональные, материальные, в том числе, да, ресурсы бросать на снижение веса, и поэтому получается, что мы долго не выдерживаем, и тут мы себя, конечно же, жалеем, и, в общем, я думаю, вы знаете, о чем я сейчас говорю. Брать себя в руки тоже не надо, нужно понять, что тот подход, который вы использовали уже много раз, я думаю, да, что он не работает, иначе вы бы своей цели добились. И это не потому, что вы какая-то не такая, а все остальные запалились и там погнали, да. Нет, это на самом деле не так. Просто нужно понять, что это не то, что работает, что вы абсолютно нормальная, насколько все мы нормальны, да, с расстройством в пищевом поведении, и просто начать работать изо дня в день. Вот это откровение, наверное, которое мне помогло похудеть, в том числе, потому что это скучно, но это жутко, жутко эффективно. Делать каждый день одно и то же. А если у тебя не получилось, то продолжать делать каждый день одно и то же. Опять не получилось, опять продолжаем. В этом весь смысл, что вы не должны кому-то что-то доказать, показать какой-то быстрый результат или еще что-то. Вы должны выстроить систему, то есть система есть, и подстроить ее под свои потребности,
под ваши ресурсы, которые есть именно у вас, ну и любые другие особенности. Вот, поэтому мой совет, посмотрите видео сначала, либо марафон похудения, либо составляем план похудения, прям в YouTube так и запрашивайте, и начинайте вот двигаться. Запал абсолютно не нужен. Тут нужна скрупулезность, методичность и педантичность. Этого, кстати, многим из нас не хватает, потому что не зря вот у многих, да, у меня, допустим, компульсивное переедание. То есть компульсивное это что-то такое, раз и все. А нам нужно наоборот, как наверное, в детском саду, чтобы все было по режиму, постепенно и так далее, и так далее. У вас получится, ну, потому что если получилось у меня, почему не должно получиться у вас? Самое главное продолжать. Надеюсь, мой долгий совет вам помог. Что-то меня затянула эта тема, просто, ну, очень личная, поэтому... привет, Новосибирск, привет, Нью-Йорк. Получаю комплименты от мужа, ему нравится моя фигура сейчас, спасибо, Мария. Маринка Ева, супер, я очень-очень за вас рада, потому что, ну, это приятно получать комплименты от мужа, вот, и вы можете ему, в свою очередь, тоже сказать комплимент, и это будет супер, и я буду счастлива, очень рада за вас и за вашу семью. Маша, привет, привет, Казахстан, привет, Беларусь, привет, Москва. Маша, ваша фамилия очень писалась в Сербии, ничего не пришлось менять, кроме ударения. Да, и это, вы знаете, так интересно, потому что многие спрашивают, вы сербы? Потому что похожа, но не до конца фамилия. Вот, и, ну, прикольно как-то получилось, так честно, не ожидали. Привет, Гомель. Я взвешиваюсь чаще, чтобы откорректировать питание. Фаина, тут дело как бы каждого, как вы считаете нужным, так и делайте. Я этого не советую, потому что какие-то краткие промежутки брать это неэффективно, потому что мы работаем в долгую, особенно если, да, проблемы, количество весов разные. Машенька, по поводу весов, какие лучше купить? Честно, сама не знаю, какие лучше купить. Пойду в магазин и куплю какие-то. Вот, потому что тоже вообще те весы, которые у нас были, ну, в Астрахани, мы просто пошли в ленте, насколько я помню, купили какие-то Redmond, что ли, они были. Вот. Идет крысе, не надо рысью обижать, Боня. Побольше обзоров. Спасибо, я на самом деле тоже люблю делать какие-то обзоры и делиться чем-то, это интересно. Просто не всегда хватает времени и сил. Ну и, конечно, будем стараться. Самара, привет. Муж мной гордится, похудела с марта месяца на 20 с лишним килограмм. Спасибо, Машуня. Супер, я вами тоже горжусь. Молодцы. Так, иди, может, ты с рыси полежишь, как хороший мальчик. Вот. И это, ну, просто супер. 20 килограмм, тем более еще с таким каким-то довеском. Это просто отлично. Очень-очень за вас рада. Маша, у меня Барсик такой же задира. Я вся покусанная, поцарапанная ходила. Сейчас уже немного повзрослел и не такой драчун. Ждем, когда он перестанет быть драчуном, потому что он сейчас обижает рысью. Ну, рысь сейчас ему это... Привет из Германии. Как ваша астма? Астма сейчас стала лучше, потому что когда мы приехали, у нас вот мы всей семьей переболели какой-то местной гадостью. Вот. Какая-то болезнь, я так понимаю, что что-то детское было, очень жутко неприятное. Вот. И тогда астма, конечно, у меня обострилась во всей красе, но... глубина вот этого обострения была намного меньше, потому что в России, если, ну, в Астрахани конкретно, да, про климат мы говорим, а если я начинала, то все. То есть там, ну, доходило до того, что, ну, не доходило, так и было, что я ночью вставала, дышала через небулайзер, потому что, ну, совсем плохо было. А здесь так один день мне совсем плохо побыло, а потом так потихоньку стало лучше. Так что астма действительно лучше, учитывая, что у нас... Я вообще, честно, не понимаю, как это работает, потому что у нас, ну, в основном тут у кого-то есть газовое отопление, у кого-то кто-то топит дровами, кто-то топит углем. Мы сейчас топим углем, потому что у нас дрова, которые нам достались вместе с домом, они постепенно кончаются, и мы используем
эти кукурузы, ну, кукуруза без зерен, вот эти вот сердцевину кукурузную для растопки и топим углем, потому что, собственно говоря, больше-то ничего нет, и уже скоро будет отопление, смысл покупать дрова отсутствует, и я вообще, честно, в шоке, потому что Сергей такой говорит, ну, может быть, лучше дрова закажем? Я говорю, ну, давай попробуем уголь. И мне нормально. Я вот ухожу, дышу свежим воздухом, я не знаю, почему так. Кстати, Сергей очень интересно ведет беседу, он, как и вы, хороший мотиватор. Я с вами абсолютно согласна, потому что все, что вы видите, да, на канале «Как похудеть» там или на Мироневичах, в Инстаграм и так далее, это все потому, что наша синергия работает. Потому что одна бы я... Ну, нет, я честно говорю, я бы не справилась, потому что он очень много меня и поддерживает, и вдохновляет, и, естественно, подставляет там, где нужно плечо. Ну и... Ладно, не буду нахваливать Сергея, а то он потом скажет и говоришь там про меня. С марта похудела с вами на 12... Боня пока. Так, прямой эфир у нас опять работает. Это просто отлично. Боню убрала от... Почему нет Сергея? Почему? Потому что Сергей топит печку, потому что это канал «Как похудеть», и здесь в основном я рассказываю. Как-то так сложилось. И Сергей есть, Сергей есть. Мария, здравствуйте. Скажите, как заставить себя пить воду? Вы знаете, я вообще противница того, чтобы кто-то, кого-то, тем более сам себя человек, заставлял пить воду. Вот, тут нужен опять компромисс. Начинайте с зеленого чая, возможно, с травяных чаев мы здесь уже начали. Кстати, надо попить воды. У меня стаканчик-то стоит. Вот. Поэтому вот варианты разные. Кому-то помогло установить приложение на телефон с напоминанием. Меня это, наоборот, нервировало, но кому-то, наоборот, помогает. Кто-то, допустим, постоянно брал с собой бутылку. Вот, допустим, я всегда брала бутылку. Там 0,5, там литр, 0,7, хоть сколько-то берите. Вот, просто взять привычку утром выпивать стакан воды и обязательно запивайте фрукты с водой. Ну как? Ну, постепенно. Постепенно. Гликемические инсулиновые индексы. Эклипс, вы знаете, это все тоже вот проводились... Я уже не помню, где-то читала вот буквально недавно статью. Аккуратно, Бонь, только микрофон не это. Вот, про то, что тоже очень много все эти индексы считали и так далее. Но опять, самое интересное, какую бы новую диету, новый формат снижения веса, да, там, допустим, популярное сейчас интервальное голодание и кето-диета, все сводится к одному, к ограничениям продуктов, которые можно употреблять, тех или иных, причем, к сожалению, к серьезному ограничению углеводов, здоровых углеводов, которые жизненно необходимы. И поэтому вся фишка с инсулиновыми индексами была точно в том же, чтобы просто меньше есть и не есть те группы продуктов, да, то есть углеводы, и, по сути, это было еще одной разновидностью белковой диеты, поэтому, ну, это не нужно, если у вас нет каких-то там показаний по здоровью, и как-то так, наверное. Добрый день из Беларуси, Мария, надо бы новую посуду обновить, ждем, а чуть позже и кухню. Да, Светлана, я тоже жду, потому что, честно, без кухни очень сильно устала, ну вот, без привычной вот этой кухни, когда у тебя рабочая поверхность, вытяжка, очень скучаю сильно по вытяжке. Вот, все обновим, все обязательно будет. Здравствуйте. Так, Мария, скажите, индивидуально это объясните, как будет и сколько стоит. Мария, я уже не знаю, как начать и продолжить. Анаид. Итак, индивидуально как это? Индивидуальное сопровождение включает в себя первую часовую консультацию, то есть мы с вами вот так же общаемся, только по WhatsApp, там по Viber, любой вариант, который вам удобен. Вот, в течение часа. Естественно, перед этим вас я опрашиваю. Вот. Дальше. Каждую неделю мы с вами... Ну, во-первых, вы можете мне писать личные сообщения,
ваши какие-то впечатления, там опять WhatsApp, Viber, где вам удобно. Я, естественно, для вас индивидуально составляю меню под ваши особенности. Ну, учитывается, на что у вас срывы, какой у вас режим жизни, какие у вас привычки, там, какие продукты у вас там есть и в доступе и так далее. Вот. Еще каждую неделю мы с вами созваниваемся в течение 15 минут, чтобы оценить результаты. Вот, и каждую неделю, естественно, получается меню. Это происходит в течение месяца. Ну и, естественно, поддержка. Плюс меню не просто я вам отправляю, а это то меню, которое я сама ем, и для которого есть рецепты. Я их вам скидываю тоже, там, куда вам удобно, на электронную почту. Просто ссылками в WhatsApp могу накидать. Вот, сколько стоит, сейчас я вам не скажу. Почему? Потому что очень-очень огромный спрос из-за того, что вот такой получился промежуток, поэтому какая будет цена, мы еще пока не решили, потому что много людей просто, ну, снизится тогда качество сопровождения, а мне этого не хочется. Поэтому в ближайшее время цены все будут обязательно в Инстаграм, открыты, вы сможете посмотреть, какие варианты есть. Просто мы пока еще это не разработали, ну и по-прежнему. Не знаете, как начать? Начинайте с бесплатного абсолютно марафона похудения, который был, когда у меня была сломана рука. Начинайте просто по дневникам питания питаться. Начинайте, вот мы недавно составляли план похудения. Просто что-то начинайте, продолжайте и подключайтесь в сообщество Viber. То есть вообще моя цель, да, не обязательно, чтобы что-то было платно. Вы можете все это сделать абсолютно бесплатно, самостоятельно. Но у меня уже получилось, значит, получится и у вас. Извини, Мария, ты, наверное, не видишь мои сообщения. Люда, не знаю, посмотрим. Инга, Машенька, я психологически наконец-то готова начать похудение, но, к сожалению, заболела пневмонией. Вылечусь, окрепну и начну стройнеть. Правда, за время болезни минус 2 килограмма. Инга, ну, конечно, за время болезни минус 2 килограмма это не то, что порадует, что я вам желаю скорейшего выздоровления, потому что у меня была пневмония, господи, в каком же это было году? В 17-м, наверное. Или в 16-м, я вот честно не помню, наверное, с начала 17-го это было. То есть я попала с обострением астмы в пульмонологию для того, чтобы подлечиться, и там подхватила вирусную пневмонию, и у меня стало так плохо, что меня капали вместо того, как один раз я поступила туда, мне делали капельницы всего, что нужно, и чтобы я очухалась, мне делали 2 капельницы всего, что нужно, и потом, правда, долго приходила в себя, потому что очень это тяжко, очень это неприятно и ударяет по здоровью, поэтому сейчас самое главное выздоравливайте, ну и как бы тем более после перенесенного тяжелого на самом деле заболевания, потому что я помню, как болело сердце, это обливалось я там этими литрами этого пота, это ну ужасно на самом деле было, вот. Поэтому выздоравливайте и все наладится, я здесь. Мария, как вы относитесь к интервальному голоданию? Никак я к нему не отношусь. Ну, как еще одна просто разновидность диет. Потому что, опять, люди же не глупые. Да, мы все хотим верить в чудо и в чудеса. Но, в конце концов, люди понимают, ага, много-много людей пробовали там диету Дюкана. Или там еще какую-то, еще какую-то, еще какую-то. И они не похудели. И, соответственно, эта диета становится немодной, всем надоедает. И людям по-прежнему нужно зарабатывать на продаже диет деньги. Поэтому они придумывают какие-то новые варианты. И вот сейчас новый вариант – это интервальное голодание. Вот, которая на самом деле имеет множество противопоказаний, потому что большие перерывы, это проблемы могут быть и с желчным пузырем и так далее. Поэтому, ну, как я к нему отношусь? Ну, еще вот одно прикрытие, да, там, для диеты. То есть вам не говорят, что это там диета с перерывом там на столько-то часов, а вам это рассказывают про интервальное голодание, и это уже совсем не это, а совсем другое. Ну, вот как-то так. Добрый вечер, Челябинск.
Казахстан и с нами, отлично. А у вас теперь тоже будет много работы, иметь свой дом на земле, всегда куча забот. Честно, мы пока вообще все эти заботы отодвинули на второй, третий, я не знаю, четвертый план, потому что, во-первых, нужно просто вот наладить, да, сейчас дети ходят в школу, мы получили вид на жительство, почти сделали отопление, вот, как-то вроде бы даже разобрали, какие-то лишние вещи выкинули, вот. И дальше нужно, конечно же, работать, потому что жизнь, она везде платная, и, соответственно, нужно снимать много видео, и, честно, я поэтому соскучилась по съемкам, и я, и Сергей, потому что это как-то странно так работает. Ты вроде, когда снимаешь видео, ты, естественно, устаешь. Но, с другой стороны, когда ты читаешь комментарии, проводишь эфиры, очень активно, да, участвуешь, делишься, ты обратно получаешь эту энергию, и это, ну, такие сильные, классные эмоции, я их очень люблю, поэтому сейчас все наши силы будут направлены на то, чтобы работать и зарабатывать, как, я думаю, у всех вопрос этот стоит. Молдова с вами, супер, жду марафона очень. Привет, Новосибирск. В Парма-ветчине только мясо и соль. В Черногории это называется прошут. Самое здоровое переработанное мясо. Да, я, в принципе, это знаю, но я все-таки предпочитаю непереработанное мясо или мясо, которое переработала я сама. Вот, ну, это вы знаете. Тут опять личное дело каждого, я вот так привыкла. Здравствуйте, я с вами с 1 мая. Супер! Привет, Крым, привет, Греция, Нижневартовск. И я хочу на марафон до Нового года. Я вас понимаю. Мария, у сербов очень вкусная паприка на костре. Да, я, в принципе, такую паприку пробовала несколько раз, когда мы где-то обедали в кафе. Ну, печеная паприка, это называется болгарский перец, ну, сладкий перец, это очень вкусно. Потом еще мы, когда приехали, пробовали тут много всякой консервации, ну, просто из магазинов, это айвар, да, то, что готовится из паприки, и печеная маринованная паприка в банках, это невероятно вкусно, или паприка в павлоке, то есть в сметане, да, это получается, и она маринованная, это тоже дико вкусно, но что значит привыкли к домашней еде? У меня, честно, вот мы попробовали там чуть-чуть, тут чуть-чуть, и у меня потом просто заболела печень. Я еще сначала такая не поняла, боже, что со мной происходит? Я ем все полезное, а потом думаю, так, айварчик-то был остренький, паприка-то была маринованная, и поняла, что лучше вернусь к своим любимым свежим и тушеным овощам. А так, правда, очень вкусно. Меня научили мои друзья сербы про паприку. Отлично, спасибо. Когда-нибудь я доберусь до этого совета. Я с вами уже с середины июня сбросила 8 килограмм. Ну вот уже второй месяц, извиняюсь, вес стоит. Что делать? Так, вес может стоять по многим причинам. Для того, чтобы узнать, почему стоит вес, посмотрите, пожалуйста, видео, оно так и называется, почему стоит вес. Еще сегодня я хочу, не то, что я хочу, а я это сделаю, после прямого эфира я 15 минут в Инстаграме буду в сети. Поэтому вы можете в директ мне задавать вопросы, и я вам могу понакидать ссылки с ответами на ваши вопросы. Посмотрите видео и разберетесь, что не так. Привет, Алтай, Барнаул. Так. Спасибо огромное за ответ, да и не за что. Машенька, я с вами с мая, я уже похудела на 31 килограмм. Ирина, ну ничего себе, супер, очень-очень рада за вас. Татьяна, да, я тоже поняла, что диета не работает, а метод Марии работает. Удивительно, но факт. А самое главное, это не голодовка. Я очень рада, что узнала этот метод. Татьяна, супер, очень рада за вас. Ну и большое спасибо, что поделились своим опытом. Спасибо всем, кто нажимает сердечки, надо попить воды. Мария, добрый вечер. Пару недель назад в ПЭ. Не знаю, что это. Что за неделю на вашем методе питания никакого результата. Спустя 2 недели могу сказать, что метод работает, стало полегче однозначно.
Лева кошечка, ну смотрите, ну не за одну неделю у вас появился лишний вес, и если расставаться с лишним жиром по уму, здоровым путем, то, конечно же, не одна неделя вам нужна, чтобы с ним расстаться. Первая неделя это вообще только вот понять вообще так, примерить это все дело на себя. Спасибо за сердечки. Галина, у меня ничего не получается, вес вначале снизился, а потом опять плюсы. 10 и, конечно, срыв. Мне 59, врожденный порог сердца, что делать? Галина, честно, непонятно, что именно не получается, потому что вот такая формулировка обтекаемая, ничего не получается, конкретно ничего. И если, да, вес вначале снизился, значит, ответ у вас, у вашего организма был. Что-то потом пошло не так, что из вашего сообщения, к сожалению, не поймешь. Вот, поэтому, если успею, напишите, пожалуйста, и разберем вашу ситуацию. Привет, с Северного Кавказа, Мироневичи, я вас люблю, вы даете много позитива. Ольга, большое спасибо, очень приятно, стараемся, правда, давать много позитива, потому что это то, что нам нужно, особенно во время коронакризиса. Кстати, хочу на эту тему поговорить на канале Мироневичи, потому что, привет, если получилось переедание. Ну, получилось переедание, и получилось, ну, продолжается, что делать? Что делать? Ну, не переедать больше. Самое главное, что вам не делать. После того, как у вас случился срыв, да, там это был эпизод компульсивного переедания, там заедания и так далее, разные варианты бывают, ну, случилось уже. Значит, что не нужно делать? Не нужно устраивать на следующий день разгрузочный день, потому что те отвес, да, которые вы увидите, те циферки, да, на весах, это будет просто потеря жидкости, и это еще сильнее усугубляет расстройство пищевого поведения. Поэтому рысенька прошла. Поэтому этого делать не нужно. Не нужно ни в коем случае вызывать рвоту, пить какие-то там таблетки и так далее. Нужно просто подождать. В течение недели все рассосется. Ну и продолжаем. Едим побольше фруктов, овощей, пьем водичку и питаемся обычно завтрак, обед, ужин. Привет из Астрахани, привет в Астрахань. Получили вид на жительство? Да, получили. С мужем у вас получается еще интереснее. Да, постараюсь попросить Сергея, чтобы он поучаствовал в прямом эфире. Вот. Просто ему, ну, непривычно. И, ну, в общем, мы с ним поговорим на эту тему. Спасибо за ваше мнение. Как приучиться есть не 1 килограмм пищи за прием, а 300-400 граммов? Натали, на самом деле за один прием можно есть 1 килограмм пищи, если так сильно это для вас важно, потому что я понимаю, о чем вы говорите, потому что, ну, я правда тоже очень много ела, ну, не просто же так, я 120 килограмм весила. Поэтому все зависит опять, да, мы говорим про это всегда. Что съесть? Можно съесть килограмм торта, килограмм, не знаю, там, чего-то там не того, пирожков, да, грубо говоря, килограмм оливье. Или можно взять и спокойно прям нарубить огромную здоровую миску салата из овощей. Сейчас осень, сделайте салат из морковки с яблоком, съешьте 3 яблока, съешьте 3 банана, запейте все это дело водой, запейте чаем, съешьте ложку меда, погрызите орехов. То есть это будет много-много разных вкусов, и в конце концов вам станет спокойнее. Еще сварите свеклу, возможно, потушите тыкву, приготовьте тушеную капусту, сделайте салат. Ну, все зависит от вашего пищеварения. Сделайте салат из свежей капусты и так далее. То есть вариантов много. Вы можете съесть 1 килограмм пищи, если вам на данный момент это надо, и вы понимаете, что вы не можете по-другому. Но важно килограмм какой пищи вы съедите за один прием, потому что я спокойно 700 грамм салата за один прием пищи съедаю. И у меня получается килограмм, и мне пишут, как же так? Отлично, скажу я вам, минус 55 килограмм. Так, спасибо всем большое за сердечки. У нас с вами еще пару минуток, продолжаю отвечать. Здравствуйте, Мария, спасибо за мотивацию. Я худею по другой методе, но использую много ваших рецептов, оптимизирую их под себя.
Извините, рысь тут шерстью своей нашуршала. Ничего страшного, рада, что используйте, хорошо. Мария, вы супер, спасибо. Приятно. Так, сейчас вот это не туда жму. Машенька, ты права, главное с чего-то начать и не останавливаться. Я за 15 месяцев похудела на 52 килограмма. Принцип у многих похож, твое меню мне очень нравится, ты классная татка, ну ничего себе, 52 килограмма, это очень-очень много, я представляю, как хорошо вы сейчас себя чувствуете, и прямой эфир был приостановлен, сейчас вроде бы все заработало. Спасибо всем, кто ставит сердечки, очень приятно. Когда марафон и как попасть, вы узнаете в ближайшее время. Следите за Инстаграмом, за Ютубом. Привет, Барнаул, Алтай уже было. Сажать что-то на участке, честно, я сейчас такого ничего не планирую. Планирую работать. Похудела на 18 килограмм, Афина, супер. Вот, я сейчас... Вот, Владимир, мы сначала жрем 30 лет, а потом хотим похудеть за 1-2 недели. Товарищи, не забывайте, что организм за последние годы привык к вашему весу, поэтому за неделю вам не похудеть. Мария дело говорит. Ну, конечно, вы знаете, сербское слово «палака», то есть медленнее, да, оно к нашему методу подходит. И когда нас стали спрашивать, ну, там, я рассказала, что мы блогеры, мы показали там, как мы выглядели, все были шокированы, и они говорят, а как? Я говорю, ну, вот так, они, то есть палака. Я говорю, ну, да, медленно, потому что если быстро, то кожа обвиснет, и проблемы со здоровьем, и вес вернется, и так далее. Вот, так что, конечно, всем нам нужно время, а время уже заканчивается, поэтому огромное спасибо, что в субботу пришли пообщаться на прямой эфир. Очень соскучилась, с огромным удовольствием это сделала. В течение следующей... Если на чьи-то вопросы не ответила, извините, все еще будет. В течение следующей недели обязательно с вами договоримся про марафон. Отдельно объявлю про личное сопровождение и про его стоимость. Вот, на этом мы с вами заканчиваем. Большое спасибо, что в субботу пришли пообщаться. С вами была Мария Мироневич. Всем любви, добра, ну и, конечно же, берегите себя.